Что будет, если откроешь? Если открыть... Как она называется, машинка эта, которую... Как это машинка? Стиральная машинка? Нет. Посудомойка, да? Ну что будет, если открыть посудомоечную машину, когда она работает? Ты не знаешь? Ничего. То есть вода не потечет? Давай проверим. Вау. Что, попробуем еще, если что? И все? Перестала? А нет, пошла дальше.